Хлопці, хочу сказати вам дякую за те, що ви нас захищаєте. Тому що ще хочу подякувати, що ви там стоїте і всім тим людям, хто підтримували їх гуманітарною допомогою. Так що бережіть себе, моліться. дай Бог переможе. Дякую вам, хлопці. тримайтеся. Хочу поблагодарити всіх людей від всієї душі. Спасибо вам, що ви підтримуєте і пам'ятаєте больших людях, які знаходяться зараз в зоні АТО. Дякую вам большое. Спасибо. Ребят, спасибо большое за то, что вы делаете, за ваше мужество. Вы действительно делаете благородное дело для украинцев. Спасибо вам от чистого сердца. Ребята, спасибо вам большое. Вы нереально очень классные. Спасибо за все, что вы делаете. Mm -hmm. будем благодарны вам всем. Спасибо. Thank you for your help. Merci pour votre aide. Хочу сказать спасибо всем социальным работникам, которые Сейчас, несмотря на боевые действия, на востоке Украины в, Донбассе, в Донецкой и Луганской областях помогают ВИЧ-инфицированным больным и делают все для того, чтобы облегчить их участь. Спасибо вам, ребята. Я хотела бы сказать огромное спасибо всем, кто сейчас находится в зоне АТО, которая помогает, которые не боится, которые верит в светлое будущее от всех киевлян. Мы с вами, мы вам помогаем. И... Надеемся, что это скоро закончится.